Глава 108. Хуачен перевел взгляд на Ши Цинцюаня и Мин, которые шли чуть позади и осыпали друг друга колкостями, указал на одного из них и спросил. Селянь кивнул. «Как ты хочешь это проверить? Много лет назад мне приходилось справляться с двумя башками-пустословами, а один из них даже преследовал меня долгое время. Тогда я множество раз их испытывал и выяснил одну особенность этих созданий, о которой им самим ничего не известно. Но стоит немного поразмыслить, и она выплывет на поверхность», договорив, Селянь незаметно передал ему способ. Хуачен, выслушав, ответил: «Это легко. Поступим так». Как раз когда они закончили обсуждение, 4 путников вернулась в храм ветров, и вот. Ранней осенью вечера становились прохладными, а сейчас небо уже потемнело. Ши Цинцюань обыскал храм и нашел голову изваяния своего брата, прилепил на место и снова ровно поставил обе статуи на божественный постамент. Селянь тем временем развел в порушенном храме костер из трухлявых досок, и вскоре все 4 вместе расположились вокруг огня. Ши Цинцюань какое-то время сидел, заткнувшись и молча попивая вино, но в конце концов не выдержал. Мы ведь не можем просто так сидеть сложа руки в ожидании этой твари. Может, придумаем какое-то развлечение для поднятия настроения? Его идея как раз сошлась с намерениями селяня. Только Мин, пошевелив палкой костер, ответил: «Какие тебе развлечения в такой час?» Ши Цинцюань сплюнул: «Такие. Ведь он хочет, чтобы я трясся от страха. А вот и не стану трястись. Мое превосходительство будет делать все, что принесет мне радость. Буду радоваться еще пуще обычного, как на празднование Нового года. Чтоб ему сдохнуть со злости». Селянь предложил в сети: «Может, сыграем в кости?» Состроив страдальческую гримасу, Ши Цинцюань произнес: «Опять кости? Опять больше и меньшие? Ваше Высочество, вы никак пристрастились к азарту, Селянь, что вы, как можно?» Ши Цинцюань: «Ну хорошо, все равно под рукой ничего другого нет, так давайте сыграем. Только вот нас 4, боюсь, что выйдет путаница». Селянь возразил: «Путаницы не выйдет. Сыграем так». Он раскрыл ладонь, на которой вдруг оказались 2 изящные резные игральные кости, и произнес: «Нас 4, поделимся на 2 команды. Я и Сань Лан — 1 команда, ваше превосходительство — 2. Проверим, кому больше везет. Пару костей каждая команда бросит по разу, 1 участник — по 1, при этом запомнит выпавшее число. Победит команда, выбросившая большее число в совокупности. Победители могут задать проигравшим вопрос, на который те непременно должны дать ответ, либо попросить что-то сделать. Ши Цинцюань: «У меня есть вопрос». Селянь: «Прошу, задавайте». Ши Цинцюань, покачивая ногой, спросил: «Почему как-то само собой получилось, что вы, ваше Высочество, оказались в одной команде с ним? А вы о нас подумали, прежде чем так поделиться?» Селянь тихо кашлянул и ответил: «Насчет этого. Можем поделиться по-другому. Разницы нет». Ши Цинцюань, запихнув метелку за ворот одеяния сзади, ответил: «Ладно уж. На самом деле, я ничего не имею против такого распределения. Но ведь собиратель цветов под кровавым дождем столь удачлив, разве нашей команде не придется тяжко в игре с вами?» Селянь заулыбался: «Тут вы не правы. В нашей команде Сань Лан действительно крайне удачлив, но зато я крайне неудачлив. Сложить одно с другим, плюс да минус, вот и выровнялись, разве не честно?» Ши Цинцюань, подумав, увидел в его словах разумное зерно и хлопнул себя по бедру: «Отлично. Так и сделаем». Повернувшись к Мин, он толкнул того локтем. «Слышал правило, Мин Сюн? Не вздумай тянуть меня назад». Мин только глянул на него, и тут же в сети духовного общения раздался его холодный голос: «Простите, что не могу составить вам компанию». Ши Цинцюань тут же привлек его обратно криком: «Ладно, ладно, ладно, можешь тянуть, ничего страшного. Все, давай, давай. Лучше уж составь мне компанию, иначе я останусь совсем один-одинешенек. Мне будет так горько». И так, принеся простенький зарок соблюдать правила, они начали играть.
первом туре Ши Цинцюань выбросил 5 мин и 4 Хуачен, 6 Селянь, 1. Ши Цинцюань ужасно обрадовался такому результату. Ха-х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 а. Ваше Высочество, вам действительно не везет. Ужасно не везет. Ха-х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 а. Селянь, разминая точку между бровей, мягко ответил: вы хоть и все верно говорите, ваше превосходительство, но нельзя ли это делать менее радостным тоном? Ши Цинцюань, кахаем. Хорошо. Вот что наша команда выиграла, и мое превосходительство попросит вас кое-что сделать. Значит так, ваше Высочество, собиратель цветов под кровавым дождем. Я приказываю вам сейчас же помочь друг другу снять одежды. Селянь, ваше превосходительство. Мин с отвращением на лице отвернулся и закрыл лоб рукой, словно не собирался наблюдать за подобным непотребством. Ши Цинцюань же поторопил: давайте, давайте, раз уж проиграли, извольте заплатить. Столь выдающиеся личности, как небожитель и князь демонов, не должны жульничать, верно? Я уже приготовился, прошу, начинайте ваше представление. Селянь посмотрел на Хуачена, но тот лишь развел руками и, не пошевелив губами, ответил: ГГ, я не виноват. Оказавшись в безвыходном положении, Селянь спросил: сколько одежды нужно снять? Ши Цинцюань лишь забавлялся и, конечно, не собирался по-настоящему ставить их в неловкое положение. Покачивая ногой, он с улыбкой ответил: одного предмета будет достаточно. Пусть еще что-то останется, ведь мы продолжим игру, хи-хи-хи-хи. Он еще и продолжить собирался. Селянь, колеблясь, незаметно передал сообщение: Сань Лан. На лице Хуачена не отразилось ни тени эмоций, но у Селяня в голове прозвучал его голос, совершенно искренне утешающий: все в порядке. Мы же договорились, что позволим им выиграть пару туров, а после настанет их очередь проигрывать. Они действительно именно так и договаривались заранее, просто Селянь не ожидал, что Ши Цинцюань затеет такую игру, и у принца возникло ощущение, что он сам себе вырыл яму. Провозившись довольно долго с поясом Хуачена, он наконец-то избавил того от верхнего черного одеяния, явив зрителям белоснежную нижнюю рубаху. Хуачен тоже с невозмутимым видом помог ему снять верхнее одеяние. Движения его были легки и неторопливы, при этом он ни разу не коснулся тела принца. В действительности они ведь просто стянули друг с друга верхние одежды, ничего более, их благопристойность совершенно не пострадала, но Селяню данное действо все же показалось беспримерно смущающим. Он уселся с чинным видом и произнес: еще раз. Во втором туре у Ши Цинцюаня выпало 3, у Мин и 6, Хуачен неизменно выбросил шестерку, а Селянь неизменно — единицу. Ши Цинцюань разразился смехом, стуча ладонью по земле, а Селянь воззрился на Хуачена. Они ни на миг не разрывали связи духовного общения, и принц мысленно воскликнул: Сань Лан. Они совсем не так договаривались. Хуачен, извиняясь, ответил: прости, прости, я позабыл. ГГ, не сердись на меня, на этот раз я виноват. Ши Цинцюань вновь возрадовался и, засучивая рукава, начал: прекрасно, на этот раз я приказываю вам. Селянь торопливо перебил: постойте. В предыдущем туре мы уже выполнили действие и одежду сняли. На этот раз следует задать вопрос. Ши Цинцюань хохотнул: вопрос? Тоже неплохо. Тогда мой первый вопрос. Собиратель цветов под кровавым дождем, что, по вашему мнению, мучительнее всего на свете? Улыбка Хуачена вдруг померкла, и храм ветров, и вот на мгновение погрузился в молчание. Ши Цинцюань добавил: не поймите неправильно, я ничего такого не имел в виду. Просто мне по-настоящему любопытно, есть ли на свете вещь, способная причинить страдания вам, собирателю цветов под кровавым дождем, поднявшемуся до статуса князя демонов. А может, такого не существует вовсе? Хуачен вернул вопрос: а сами как считаете? Ши Цинцюань, поразмыслив, высказал предположение: город Гэу, гора Тунлу. Это действительно ответ, который напрашивался первым делом, стоило кому-то задаться тем же вопросом. Хуачен, впрочем, с усмешкой ответил: ни капли. Ши Цинцюань удивился: нет.
Но тогда что? Хуачен приподнял уголок губ, но изгиб этот вскоре исчез. «Я скажу вам, что...» Он тихо произнес, своими глазами наблюдать, как любимого человека попирают ногами и унижают, но быть не в силах ничего предпринять. Когда ты понимаешь, что сам никто и ничего не можешь сделать. Вот это самая мучительная вещь на свете. Селянь весь замер и задержал дыхание на этих словах. В разрушенном храме ветров, и вот никто не произнес ни звука, даже Ши Цинсюань довольно долго не мог ничего сказать, только спустя какое-то время прозвучал его возглас, а Мин и же остался по-прежнему невозмутим. Пошевелив костер, он сказал: «Продолжим». Ши Цинсюань почесал затылок и махнул ему рукой. Я спросил: «Мин Сюн, теперь ты». Тогда Мин и чуть приподнял взгляд на Селяня. «Ваше Высочество, наследный принц». Селянь только теперь пришел в себя. Мин и спросил: «О чем вы больше всего на свете сожалеете?» Селянь тут же остолбенел. Кто бы мог подумать, что привычно тихий и немногословный Мин, и, едва заговорив, задаст столь серьезный и тяжелый вопрос. О том, что не послушал уговоров и, упорствуя, самовольно спустился в мир смертных. О том, что не соизмерил свои силы и попытался оросить земли юныни дождем. О том, что цеплялся за несбыточную мечту спасти государство Синьлэ. Или о том, что сохранил кому-то жизнь, он знал, ничто из перечисленного не являлось ответом. После долгих размышлений Селянь наконец ответил о втором вознесении. Все трое посмотрели на него, но никто не проронил ни слова. Селянь же ненадолго задумался о чем-то и какое-то время выглядел отстраненным, но потом вдруг пришел в себя и спросил: «Что-то не так?» «Господа», — я ответил. Хуачен ровным тоном произнес: «Ничего». «Продолжим». В третьем туре счет сложился таким образом: Ши Цинсюань — 2, Мин и 2, Хуачен — 6, Селянь — 1. На этот раз принц наконец издал долгий вздох облегчения. С благословением небожителей они наконец выиграли, настал черед команды Ши Цинсюаня подвергнуться наказанию. Но повелитель ветров, напротив, весь светился нетерпением, будто ничего не боялся. «Давайте, давайте, ну же». «Что угодно», — Селянь улыбнулся. «В таком случае, вот что мне угодно. Ваше превосходительство, повелитель земли, сначала вы». Он повернулся к Мин: «И отвечайте на мои вопросы как положено, ни в коем случае не лгите». Мин не ответил, а Ши Цинсюань махнул рукой: «Не извольте беспокоиться, Мин Сюн такой человек, он совершенно не умеет врать». Селянь заулыбался: «Хорошо». Первый вопрос: «Кто я такой?» Ши Цинсюань удивленно замер. «Ваше Высочество, что это за вопрос?» «Вы — это ведь вы и есть, кем вы еще можете быть, кроме вас?» Мин и тем временем медленно поднял голову, встретившись взглядом с Селянем, и ответил спустя долгое молчание: «Наследный принц государства Синьлэ, Селянь». Селянь кивнул и продолжил: «Второй вопрос. Кто сидит рядом со мной?» После недолгой паузы Мин и вновь ответил: «Глава призрачного города, собиратель цветов под кровавым дождем». Селянь продолжил: «В таком случае, последний вопрос. Кто сидит рядом с вами?» Ши Цинсюаню вся ситуация показалась ужасно странной. Он воскликнул: «Ваше Высочество, что за игру вы затеяли?» «Кто я?» «Я повелитель ветров». Селянь произнес: «Ваше превосходительство, повелитель земли, прошу, ответьте». На сей раз Мин и не дал столь же быстрого ответа. После нескольких контактов с башками-пустословами Селянь обнаружил у них одну удивительную закономерность: стоит только башку-пустослову заговорить, и из 3 сказанных им фраз как минимум одна окажется ложью. Эта особенность остается неизменной, независимо от того, насколько сильным становится существо. Все равно, что обычному человеку, каким бы стойким и крепким ни было его тело, а раз в 3 дня непременно нужно выпить воды, иначе он просто умрет от обезвоживания. Если, конечно, не вознесется, перестав быть простым смертным. Поле сжатия 1000 нарисовал Мин, и дверь также последним закрыл именно он. Значит, у него было больше возможностей при желании подправить их маршрут, и Селянь первым делом
разумеется, начал подозревать его. Но тогда же Ши Цинцюань пребывал в явном беспокойстве, и если бы принц немедля высказал свои подозрения, то, несомненно, лишь еще сильнее пошатнул спокойствие повелителя ветров, и тогда истинный божок-пустослов мог бы подпитаться от него еще более сильными негативными эмоциями, превращая его в источник собственных магических сил. Поэтому в тот момент Селянь быстро нашел другое объяснение. Однако на самом деле не отступился от самых очевидных подозрений. Принимая во внимание прекрасные отношения между повелителями ветров и земли, стоит заметить, что если бы на месте Мин и оказался истинный божок-пустослов, это ни за что бы не укрылось от внимания Ши Цинцюаня. Но что, если этот самый божок-пустослов незаметно вселился в самого Мин, и поэтому принц с самого начала хотел попросить Хуачена подыграть ему, чтобы вывести Мин и окольными путями на разговор? Хуачен же заметил, что, поскольку они оба первоначально не слишком приятельски общались с Мин, и любые вопросы от них неизбежно прозвучат неестественно. Лучше предложить сыграть в игру и под этим предлогом всеми силами попытаться заставить Мин и сказать на пару фраз больше, попробовать и отличить истину от лжи так, чтобы ни повелитель ветров, ни повелитель земли ничего не заподозрили. Однако Мин и всегда говорил крайне мало, даже в самой веселой обстановке берег слова, подобно золоту. Во время игры Селянь постоянно вслушивался в его речи, которые, однако, каждый раз были туманны и уклончивы, поэтому совершенно не представлялось возможности распознать, лжет ли он. Так что в конце концов пришлось выбросить козырную карту, воспользоваться способностями Хуачена, чтобы незаметно подправить число, выпавшее на костях. Таким образом Мин и оказался в проигрыше, а принц сходу задал ему сразу 3 вопроса, чтобы тот оказался в безвыходном положении и не мог не ответить прямо здесь и сейчас. Поскольку все происходило во время игры, Ши Цинцюань не мог сразу понять, в чем дело, и по-прежнему считал, что они лишь забавляются. Таким образом, истинному божку-пустослову не удастся подпитаться от эго страхов. Но стоит Мин и ответить неверно, хоть чем-то выдать себя, и Селянь немедленно нашел бы способ с ним справиться. Принц знал, что из 3 фраз, сказанных божком-пустословом, одна непременно окажется ложью. Сейчас Селянь задал уже 2 вопроса, и на оба Мин и ответил правдой. В таком случае, если Мин и действительно истинный божок-пустослов, в ответе на последний вопрос он непременно солжет.